Здравствуйте, мои подписчики на YouTube. Сегодня я бы хотел с вами поговорить о таком камине фирмы Мета, который называется Ахта, точнее Ахта с плитой. Вот этот камин Ахта. Опять же, это фирма Мета, печь-камин. Так, сразу что можно сказать? Камин компактный, а по бокам у него опять вот эта декоративная плитка. Имеется чугунная плита, то есть можно приготовить что-нибудь, покушать, чайничек, там сковородочку. Вот так. Как бы плюс этой чугунной плиты в том, что она еще больше будет отдавать тепла. Это хорошо. При желании, конечно, можно эту крышку закрыть, если она не нужна. Будет он в таком виде. Ну, по-моему, с крышкой он более симпатичный. Выход дымохода у нас сзади диаметром 150 миллиметров. Только сзади. Так, по передней части что у нас имеется? Поддув кислорода имеется. Система чистое стекло тоже имеется. Так, Ахта у нас 8 киловаттная на 80 квадратов помещения. То есть топится дровами, ну или бурым углем, как в принципе все камины. Длина поленьев максимальная у него 35 сантиметров. Ну, желательно, конечно, стоя в камин ставить дрова. Также у него вот это вот стекло, и у всех фирм это тоже оно сделано в Японии. То есть хорошие жаростойкие стекла. Так, по внутренней части у нас камина. Так, насчет дверцы. Дверца у нас что? Проложен базальтовый шнур белого цвета, уплотнительный, жаростойкий. То есть эта ручка у нас как бы тоже все сделано более-менее идеально. То есть я не вижу никаких, так сказать, косяков от сварки. Ну, приятно браться. То есть под стеклом у нас что? Тоже проложен базальт, но уже темного цвета, уплотнительный под всем стеклом. Это хорошо, то есть в таких пазиках стеклышко у нас сидит на болтах. Дальше. Возле стекла вот этот вот, так скажем, предохранитель, если дрова, чтобы когда кидаете, мало ли отскочит или что-то, но вот это по идее должно защитить. Так, насчет кирпича. Шамотный кирпич у нас заполняет всю топку, то есть сверху уголками держится, никуда не выпадет, если там трясти будете, грубо говоря. Снизу он уходит под нижний слой кирпича, который лежит пластом. Но еще у него одна хорошая фишка — это большой колосник. Ну, для каминов, а у каминов обычно они маленькие, здесь он такой, где-то примерно 25 на 20, так скажем, чугунный колосник. Поточнее потом в интернете описание выложу. То есть зольный ящик достаточно вместительный. Ничего никуда мимо не просыпется. Во всяком случае он больше колосника, поэтому все будет нормально. Так, паспорт с инструкцией. Ну вот и естественно ниша для сушки дров у него тоже имеется. Ну такая, ну по 35 сантиметров дрова, конечно, ее вполне хватит. Так, плита. Что у нас с плитой? Если плиту частично разобрать, так, мы увидим здесь вот один вот и второй пламегаситель здесь. То есть как бы получается такая ступенька для огня, ступенька. И потом у нас весь дым уходит вон туда, в наш дымоход. В принципе, как ступенька пламегасителя такая нехилая. То есть плита у нас тоже съемная, можно облегчить в случае транспортировки. Далее. Ну, самое жаркое, что в этом камине будет? Это будет стекло, плита и конвективное отверстие вот сверху. То есть топка у него примерно заканчивается на этом уровне сварной шов. Дальше вот это вот пространство у нас идет конвективное тепло. То есть греется от стенки, отсюда выходит, так скажем, горячий воздух.
Ну, в принципе, это все, что я хотел сказать по Ахте. Каминчик хороший. Так что, в принципе, брать можно. Всем спасибо. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.